Тьма, в которой пребывает зародыш, и есть божественная мысль, которая движется над дремлющими водами жизни. Свет и есть божественная мысль. Тьма есть пространство или воды. В пространстве пребывает зародыш и мысль божественная, сокрытая. А дышит над пространством дух, который, когда наступит срок, проникнет в воды дремлющие, которые дадут форму и начнется движение или первое проявление божественной мысли. Почему воды жизни дремлют? Пралая есть нирвана. Перед пробуждением еще дремлет, по аналогии с человеческим сознанием, которое до зова дремлет. Почему воды жизни дремлют? Потому что все еще идет пралая. В этой дремоте есть свои периоды. И когда наступает последний седьмой, когда дыхание начнет пробуждать непроявленное потенциальным ритмом. Дыхание тьмы имеет какое-то отношение к природе человека? Дыхание тьмы – это тайна для человечества, устремляющая его в будущее. Дыхание тьмы – это состояние перед пробуждением. Когда пробуждение духа происходит в человеке, трепет касается его сердца. Почему вода в бесконечном океане Вселенной имеет волны, а не пребывает в абсолютном бездействии? Это не просто вода, а здесь имеется в виду ассоциация с вечной жизнью, потому что вода для человека и всего живого есть источник жизни. И смысл этого в том, что пространственная жизнь или воды пространства в бесконечном океане Вселенной в своем вечном дыхании, вдоха и выдоха циклично, как приливы и отливы, а уж тем более в седьмой вечности. Воды не всегда имеют волны в океане Вселенском, а лишь в последнем периоде пралая. Почему тьма становится светом именно при последнем трепете? Ибо седьмого как такового нет, ибо оно – импульс для первого. Так седьмое сразу же становится первым на следующей фазе пробуждения, и тьма становится светом. Последний или седьмой трепет – это сила всех сил, и только при таком монолитном единении или решении иерархии света тьма становится светом. Тьма как пространство во времени, свет вне времени. Последний или седьмой при объединении всех сил имеет силу проникновения во все слои пространства и, пронзая, выходит из этого пространства светом. А какой источник этого трепета? Вечная жизнь в своем дыхании то. Источник трепета – вдох, источник трепета – единство, источник трепета – парабрахма, источник трепета – во и вне времени – это великое настоящее, источник трепета – вечная тьма пространства. Почему именно седьмой трепет скрепляет в единое состояние? Потому что в седьмом трепете утверждается нумен весов равновесия миров для жизни проявления. Седьмой – последний перед дифференциацией. Пространство огня, согласно единому закону, требует монолитного решения, великого объединения проявления, когда точка из своей троичности превращается в луч или свою собственную форму, то есть логос. Какая связь между монолитным решением пространства огня и стремительным касанием? Началом импульса манвантарического цикла. Для того, чтобы произошло это стремительное касание всей Вселенной одновременно, необходимо единение, стремление всей потенциальности иерархии света, ибо именно огонь имеет эту стремительную силу. Стремительность крыла – это аспект силы? Суть касания стремительного крыла являет свое отражение.
Стремительность не есть аспект. Она есть сила единая, потенциальная. А аспектом стремительности станет устремление. Стремительность крыла есть единение, которое проявится множеством сил. Поясните, пожалуйста, как стремление на высших планах связано с устремлением на низших планах? Стремление есть потенциальность свойств и качеств разумной силы и мощи вне бытии, мира духа вне форм. А устремление есть феномен созвучия с магнитом космическим или с иерархией разумных сил в бытии. Стремление на высших непроявленных планах дает проявление или его собственное оформление на низших. Это и есть устремление. Какая связь между устремлением, законом космическим, учителем, рассветом и началом Манвантара? Связь полная, ибо вечная жизнь всегда нуждается в оформлении, а значит в строителях, архитекторах, в силах разума или иерархических божественных посредниках между идеей и формой для своего выражения. Связь соединения, согласно закону эволюции, это последнее соединение или завершение периода Пралая, начала Манвантары и закона космического происходит на заре Манвантары или рассветом. Если устремление движет всеми системами познавания, значит их множество. Какие они бывают? Устремление вызывается свободной волей человека. Допустим, желание жить и не страдать и так далее. Ну и, соответственно, желание и устремление к познаванию. Устремление движет всеми системами познавания. Значит, стремление в последнем трепете имеет силу собирания непроявленного дискретного состояния бытия в единое состояние, в седьмое, что и даст в дальнейшем проявление разума, познавание множества и множество сознаний, как и множество путей к единой истине. Вдох и выдох, как я поняла, соответствует символу Калахамса. А что именно дышит? Дышит то. Дышит непроявленный логос. А как именно осуществлялась передача единения на все манвантары крылом Калахамса? Сила — это любовь. Носитель ее — всеначальная энергия, а в человеке — психическая энергия. Любовь, которая горит в сердце, как магнит. Передача единения на все манвантары осуществляется стремительным касанием крыла всей Вселенной и зародыша, пребывающего во тьме, что дышит над дремлющими водами жизни. Чем отличается истинный Калахамса от неистинного? Калахамса — носитель духа, и они едины. Елена Петровна Блаватская скрывает ошибку в переводе термина «Калахамса». Калахамса не есть Брахма-создатель, но как Браман непроявленный, как Хамса-Ваханан, тот, кто пользуется своим носителем или повозкой, основа проявления. Этот носитель и есть истинный Калахамса. Как может быть внутренняя основа времени, если времени еще в этот период не было? О времени сказано, что оно покоилось в бесконечных недрах продолжительности. Значит, оно было в потенциальности своей. Внутренняя основа времени – это непроявленное состояние. Когда наступит срок, проявится время. Но если нет внутреннего, то как может проявиться внешнее? Почему только то, что является последним, имеет силу распространения? Потому что последнее есть первое, или точка фокуса, импульса к движению и распространению. Распространение или дифференциация. Последнее завершает то, что станет силой проявления первого. То, что имеет силу распространения, то является последним или завершающим перед началом нового действия или цикла. Сила вибрации тьмы или дыхание духа, который вознесся над водами жизни,
задел в этом стремительном движении всю Вселенную и зародыша, который пребывал в ней. И с этого момента начинается другой процесс. Какой? Воды жизни перестают дремать, так как задето абсолютно все пространство, и это дало первое движение волны или ритма. Это есть начало дыхания. Часто на семинарах вы упоминаете число 5. Неужели все станции шлоки символизируют Махат или Манас? Пентаграмма – символ человека, и поэтому каждая пятая станция, либо каждая пятая шлака строит и созидает будущего человека. Экзотерически 5 органов чувств, а эзотерически 7. Ибо так эволюционирует иерархия тхианкоганов через чувственный разум человечества. Внутреннее формирование носителя или основы времени. Внутренняя сущность времени, манас, это условие появления времени. Описание непроявленного и проявленного состояния во множестве терминов, понятий, символов в каждой шлоке и станции, так как творческая разумная мощь есть основа эволюции. Первым проявлением божественной мысли является мировой разум. Первым проявлением божественной мысли является мировой разум силой Фахата. Первое проявление божественной мысли есть космос. Причина проявления есть Махат. Можете раскрыть мировую тайну слога «Он есть Я»? Состояние единения. Он есть Я. Аум. Мировая тайна слога «Он есть Я» – «Я есть Он». «Я» и «Ты» – суть одно. Прежде меня был ты. То, что будет после тебя, есть я.